Здравствуйте Добрый вечер. Да вы откуда будете? Я из Украины, Херсонской области. А вы откуда? Да я из Херсона тоже. Вы из Херсона? Да, я народы в Херсоне. Класс! Вы с самому месте а в области. А вы, а вы до А вы где Чернобаевка. Чернобай... О. Знаете, Жим да? Украинка. <laughs> Конечно, а зараз вы на России? Я в России. А давно вы выехали на Россию? Да Херсон это Россия. не так вы на России зараз пишете Казань, Татарстан. Да, Херсон это Россия. И вы зараз в самом Херсоне? На еще. Ну, вы брехло. А, это ты брехло. Я в Херсонской области, притяешь. я в Украине. Как ты можешь быть в Херсоне и в России? Да, ты в Херсонской области? Ты обыкновенный пи***лка. О, дед, подгорев, еще так морду кривишь свою гидку Серьезно? Старую. Давай, давай спроси мне, сколько букв в украинском алфавите? Ой, давай да спроси, бог. давай спрошу, сколько букв вот, в украинском Что вот ты, ты обыкновенный Давай спрошу тебя, сколько букв? <свят> давай спроси меня, сколько букв в украинском алфавите? <свят> давай спрошу. <свят> Я говорю, такие, у них злость, сорадни. Сколько букв? Давай, спроси меня, сколько букв? Давай. Привет. Привет. А что это ты, музыкант? Нет. Художник. Художник. Ну микрофон, я думала, света, такой образ. Я подумала, может, сейчас будет концерт. А я откуда? Я из Украины. Откуда? Что? Откуда с Украины? Откуда? Херсонская область. А, ясно. а из Германии. Дойчленд. Дойчленд? Да. О, nice. Классно. Я, я. Нем... Да, стиш фантастиш. Нем... Немецчина, как у вас сказано. У вас Немеч... написано, что вы нас с России почему-то. Ну, я поставил ГДН. Mm. Когда, коли... я кладу не А чого українські VPN не використовуєте? Ось, український Я не люблю Україну. Не любите? Я люблю ні... Німеччини люблю. Так ви ж Росію, російський VPN вибрали. Ну так VPN, Росія. Ну так поставте український VPN. Чому а, ви український а, не вибрали? А, а наші не Україні. Я Україну не люблю. А, а чому ви не любите Нет. Україну? А за що її любити? Ну, я не знаю, там може є... у вас є якась причина там не любити там Україну? Там же ті, що продали, продають братів своїх. Да. Вас продали? Ну так. Да. Кому? Німцям? Ну, Росіянам продают. Продають вас... росіян Українці продали вас німцям чи кому? Росіянам Нет. продали? Ну да, ви продали братів. Вас, всі, при... Всі, вас, продали? За скільки? А, скільки ти вартуєш? Американці. Чунга Чанга, скільки ти продали? вартуєш? Скільки за тебе українці отримали? Американці, американці продали, росіян продали, і нас продали. Ви ж предатили. предателі. Ми предателі по природі. Да. А тебе продали, дід? За скільки тебе продали? А ви ж за 30 серебрянків За 30 гривенків тебе продали? Такий дешевий 30 ти? За 30 а, 30 серебрянів, де що ви за тебе взяли? Ти вон диви, який маски шоу, диви, який ти маски шоу устроїв. Ніфіга продає, собі. продає продає Тепер думала, продали діда нормально, хоч якісь гроші набудуть а, на зброю так, та росіянців, а воно ні, ніц не вартує цей дід. Відключився. Привет. Привет. Черри. Что? Что, прости? Что вы сказали? Я? Да. Я ничего не говорил. А, понятно. Я мне что-то послышалось, я не расслышала. Я просто увидел у тебя перчики. А, и сказал чили, да? Чили. Чили, да. Понятно. Нравится всем эта футболка почему-то, не знаю почему. Ну прикольная, необычная. Я такой. пояса... Сейчас я разве... а, сигареты возьму, не уходи. Я убежал уже. А не убегай, стой, стой, сейчас пообщаемся. Рассказывай, ты откуда? Я из Белгорода. А ты? Я из Украины, Херсонская область. Класс. Как у вас там обстановка? Плохо. Обстрелы, систематичные тревоги, дроны, шахеды, FPV дроны. Страшно. Да? Фигеть. Да. Страшно. Че еще расскажешь? Не, я сюда вышла поговорить с россиянами на тему войны и политики. И у меня вопрос есть. Если у тебя есть вопрос, задавай. Если согласен пообщаться, я задам свой вопрос. Э -э, ты по политике именно? Политика война. Да зачем она тебе надо? Других тем нет, чтобы пообщаться. Ну что значит, зачем это надо мне? Люди погибают, ты что? Тебе людей не жалко? Ну, а типа мы что-то решим. Ну, я думаю, что если бы поддержки народа российского не было бы Путину и этой войне, то войны бы и не было бы. Поэтому я сто процентов уверена, что да, народ решает. Народ решает, когда много народа решает. Ну, ты вроде из Белгорода, ты, наверное, в курсе. Обычно ближние города и области к Украине, они как-то не очень за войну и готовы пообщаться на эти темы. А ты такой, видно, ты не с Белгорода, может? С Белгорода. Или ты уехал с Давай я тебе прописку покажу даже в паспорте. Да не, ну я верю, ну просто ты так как-то говоришь, не о чем разговаривать, ничего мы не решаем. Не, ну просто про войну можно вечно говорить. Ну, личное мнение твое узнать. Ну, а что она тебе... Ну, раз да... ты говоришь, что россияне не решают... А, все равно да... у меня вопрос есть. Все равно вопрос есть. подожди, что тебе даст э, то, что я скажу? Ну, я запишу наш с тобой разговор и выложу это в YouTube, и люди будут смотреть и видеть истинное лицо россиян. Ну, это бред какой-то. Ну, это это все останется, это должно оставаться в истории, чтобы не говорили... Вот уже немцы говорят, что... Когда-то все говорили, что это путинская война, Запад сомневался, а сейчас уже немцы заявляют, что это россияне хотят этой войны. Это, это как говорится, тысяча людей, тысяча мнений. Что значит тысяча людей? По поводу того, что россияне хотят войны? Да причем то ты это, да кто там? Да мне интересно войн... твое мнение все-таки, и все-таки твое мнение, хотят ли россияне <говорит> войну, войны или нет? Согласен <говорит> ли ты с немцами? Мое мнение то, что мы ничего не узнаем, никакую правду, потому что мы не там, не в пробил. Подожди, а какую правду тебе надо знать? Россия напала на Украину? Это правда? Что, прости. Россия напала на Украину. Это правда или нет? А откуда ты знаешь, напала или нет? Откуда ты знаешь, из-за чего это началось? В смысле, случилось? войска Российской Федерации это... перешли границу Украины. А значит, это нападение. Что за Откуда ты знаешь? Я это видела. Вот, смотри. Смотри. Это что? Знаешь, ну, что? Военный билет российского солдата. Окупанта, так сказать. Смотри. Как они у меня оказались? Наверное, я не, я не была в России никогда. Это они ко мне пришли, видишь? А этот, Это вообще, а этот чувак вообще подписал контракт а, в апреле месяце. 2 апреля, а, неделю назад, уже его документы были у меня. Он, ну, уже все, 200-й. Ну и что, я не пойму вообще. Что значит и что? Ты говоришь, откуда ты знаешь, что Россия напала? Вот, я вижу, что они напали, они ко мне пришли, они в моем городе были, на своих танках. Они к тебе домой паспорта принесли? Не, они, сд... они сдохли. Некоторые из этих документов, это те, которые ну, Россия оставила при отходе с Херсонской да, да. области, актер, а актер. некоторые это трофейные наших военных. Так, так же у нас ваших паспорта есть и че, они до нас зашли почем тут вот, вот, потому что вы пришли к нам. Ваши паспорта у меня, так потому это, что вы так. пришли к нам. Вы пришли так же к нам. Если, если у нас Смотри, есть ваши паспорта. Подожди, если у нас есть ваши паспорта, то вы напали на то, нас, это да? то это значит, так, что вы, вы зашли на территорию Украины и убиваете украинцев. А если у нас, если ваши паспорта, то. То я же говорю, это значит, что вы пришли на территорию Украины и убиваете украинцев. Да нет, это глупость. Какую-то ты говоришь. Что значит глупость? Да, обычная глупость. Хорошо. У вас Совет Федерации России э, дал разрешение на использование российских войск на территории Украины. Это о чем? Так, ладно, еще в четырнадцатом тобой... году. Еще в четырнадцатом году. Это о чем? Ну, пока. А, пока. Ой, у ну, нас ваши паспорта.